Всем приветики! С вами Ольга, и я вам желаю здоровья, счастья, радости, любви, мои дорогие! И сегодня в рождественский сочельник я желаю всем вам здоровья и добра. А я вам хочу показать, как у нас получился камин. И, наконец-то, сегодня именно в рождественский сочельник и завтра в Рождество мы его, наконец-то, можем зажечь. Ну, конечно, еще нужно его обложить мрамором, чтобы он получился у нас более красивый и замечательный. Но главное, что он у нас уже есть, и он у нас уже функционирует. Итак, поехали, я вам покажу, как мы его делали от начала до конца. Муа! Люблю вас всех, с праздником! È Natale, a Natale si può fare di più. È Natale, a Natale si può amare di più. È Natale, a Natale si può fare di più. Per noi, a Natale puoi. Get low when the whistle go. Get low when the whistle go. Поджигаем камин первый раз. Vincenzo fai un sorriso a camino tuo e funziona. Юху! Та-да-да-дын! Вот какую он решеточку поставил вниз. Ну, посмотрим, как он будет функционировать, пока горит. Сначала подымил чуточку, потом перестал дымить. Ну, в общем, такой вот у нас камин. Еще обложим его мрамором, и будет у нас вообще красота. И вот сегодня в рождественский сочельник мы зажгли елку и камин. Какое счастье! Славьте Господи, сделали. Ну, конечно, нужно еще обкладывать мрамором, еще делать не проворот. Но уже, по крайней мере, у нас вот такой вот каминчик. Тролливали, ля-ля-лям. Снег с дождем на Рождество. Ну все, типа морозы рождественские пошли. Конечно, у нас он не ложится, а тает сразу, но все равно рождественские морозы. Сегодня снег с дождем. Впервые в Виареджи снег. Та-да-да-да!